хотели? Ладно, вам тоже пора. Все уже ждут вас. Почему пора вам? Ты ведь тоже с нами. Долго еще? Ты собираешься там стоять? Давай вернемся вместе. Простите. Мое тело уже не двигается. Похоже, мне пришел конец. Однако, я ни о чем не сожалею в этой жизни. Ребята, спасибо за то, что встретились мне. Гауда, ты был хорошим собеседником. Что? Кинг, Диана. Жаль, что я не смогу попасть на вашу свадьбу. Надеюсь, вы будете счастливы. Госпожа Элизабет, передайте привет Хэнди и его величеству. Маэль, спасибо, что заботился обо мне до самого конца. Базу, не пей так много. Мерлин, я всегда, все это время, любил тебя. И не потому, что ты была похожа на Розу, а потому, что ты относилась ко мне так же, как и ко всем остальным в команде. Ты слишком меня переоцениваешь. Возможно, я просто относилась к тебе как к любопытному объекту для наблюдения. Мне достаточно и этого. Надеюсь, я останусь хотя бы в уголке вашего сердца. Что бы ни случилось, я всегда буду на вашей стороне. Какое бы решение вы ни приняли, какой бы грех вы ни совершили. Ты заметил? Нет, просто предположил. Ведь у тебя были такие печальные глаза на самой нашей первой встрече. Похоже, мое время на исходе. Эсканор! Друзья мои, будьте счастливы. Будь опасно. Так что, пожалуйста, дойдите с меня. Я буду рядом. До самого конца. Нет! Я не хочу прощаться. Прощай, мерзок. Это опасно. Отойдите. Память о том единственном мужчине, что любил меня. И я запечатлю тебя в своем сердце. Такая одинокая любовь, как сладкое вино, что пьянит сердце. Однако мне не стать тем кубом, что берет ее в себя. Об этом лишь прошу тебя, Боже. Пусть однажды найдется тот кубок, что вместит ее полностью.